привет. Я надеюсь, я не грязная от мороженого. Сейчас идем снова гулять. Я просто покажу лес. Ну, короче, смотрите сами. Итак, сейчас мы пойдем туда, вон, еще дальше. Ну, потому что так надо. Мы там обычно гуляем. Сейчас здесь мы побудем, потом пойдем дальше. Пинк. Вот так вот мы идем. Дальше, вон туда идем. Даже ночью здесь очень опасно. Потому что ночью здесь страшно. И не только, потому что здесь расскажут какой-то, монстр зеленый. Ну, не зеленый, от него свет идет какой-то зеленый. Он это рассказывает, и поет страшные песни, типа я приду, я еще ла-ла-ла-ла-ла, ну, вот, поэтому ночью сюда не ходим. Вот здесь он живет без конца. Джеймс, ко мне. Вот, надо убирать. Джеймс. Здесь, мы сейчас, короче, пойдем дальше туда в лес, мы туда обычно ходим, но пойдем немного туда дальше и зайдем туда, где мы еще не были. Мы еще в прошлый раз так планировали сделать, но сделаем только сегодня. Вот. Ну и все. Сейчас телепортируемся. Вот. Идем. Наверное, здесь сделаем привал. О. Сейчас пойду. Ой, Джеймс уже вон там он бегает. Пойду. Что-то на бревне белое. Тут пират, капитан. Тут Стюарт Джек. Воробей. Это, наверное, воробей, потому что здесь и здесь тоже что-то похоже на Е, только вот где-то верхней палочки нет. Что это? Череп и подарок. Пиратская монета. Но это мог сделать любой встречный человек, потому что у нас сейчас идет акция в пятерке монет, таких вот пиратских. А я надеюсь, что это сделал какой-то человек, а у нас не появилось никаких лесных пиратов. Потому что это было бы странно. Откуда пираты в городском лесу? Ну, сейчас будем, наверное, заниматься с Джеймсом. Потому что еще делать, как бы. И привала не будет. Вот на это я не сяду. Что? Это бревно, оно же всегда здесь вот лежало. Здесь его выкопали. Боже мой. Вряд ли это дети сделать могли. Потому что она, туда с корнями вошла, как будто бы. Сделать эту часть не смогли вытащить. Оно трясется. Нет. Этого не могли сделать дети. Это уж точно. И Джеймс уже не мог этого делать. И я не могу. Мне сил не хватит. Ну. Это не пираты. Это можно... Дети попросили сделать взрослых, а сами написали. Кстати, почерк какой-то неграмотный. Но на детский не очень похож. Если вы пишете, также соболезную. Ну, давайте пока. А то я как-то переживаю. Мы тоже, наверное, домой пойдем.